Значит, вы запрещаете мне видеться с женихом? Конечно, нет. Как я могу запретить? Я всего лишь предупреждаю тебя, чтобы не возникло никаких скандалов. В обществе не принято, чтобы девушка так тесно общалась с женихом до свадьбы. Придется подождать, если ты хочешь увидеть своего жениха. Хаят, ты уверена, что готова вернуться на работу? Хочешь, возьмем больничную, Аслы, и ты отлежишься несколько деньков? Я работаю в частной клинике, наш больничный не подойдет. Мне придется пойти туда рано или поздно, не могу же я вечно бегать. Это все из-за меня. Почему из-за тебя? Ты из-за меня взяла аванс, Хаят, иначе ты могла бы уволиться, и у нас не было бы этой проблемы. И что такого? Мы можем найти деньги и все решить. Именно этого он и добивается. В смысле? Мурат знает, что ты получила аванс? Нет. Чтобы я не пришла на работу. Он думает, я не приду, неважно, играет это или нет. Ты любишь страдать? Будешь назло ему делать то, что он не ожидает? Превратишь свою жизнь в кошмар? Ипек, я стала сильнее. Теперь во мне проснулась новая энергия. Если ты права, и он поступил так, чтобы обидеть меня, я не покажу ему, что мне грустно, и не дам поводов для радости. Уважаю, это отличный план. Но если права ты, и он сделал это, чтобы защитить меня, я не покажу ему, что мне грустно, чтобы он не расстраивался еще больше. В любом случае, я должна быть сильной. Диден, ты чего? Малыш. Наш малыш. Что-то с ребенком? Что-то болит? Слишком тугой ремень? Нет, нет, нет. Мы с малышом очень счастливы и довольны, что ты рядом с нами. И я хотела сказать... Что ты хотела сказать? Слушай, я уважаю твои решения. Но, как ты понимаешь, тебе придется несколько поменять свою жизнь после рождения ребенка. К примеру, нам нужно будет детское сиденье и специальная наклейка на стекло. Я сам буду решать, что делать со своей жизнью и машиной, Дидем. Но дело не в тебе или мне. Речь идет про ребенка. Поэтому мы должны вместе принимать решения и жить в одном доме. Нет, не должны. Кажется, ты не совсем меня поняла. Я исполню свой долг, женившись на тебе. Ведь так? Я всегда буду рядом с ребенком, как только он родится. Ему всегда найдется место в доме и в моей жизни, но не тебе. Подожди, я не поняла. После родов ты собрался видеться с ребенком без меня? То есть ребенок останется с тобой, а мне места нет? Мурат, я буду целый год кормить его грудью. Я должна быть рядом с ребенком. Ты это понимаешь? Мы говорим о малыше. Ему будет нужно мое молоко, моя забота, мой запах. Мне звонит мама. Интересно, какая из них? Твоя. Привет, мамочка. Привет, Дидем. Как твои дела? Это Дирия. Дирия, отлично. Как иначе после вашего звонка? Надеюсь, у вас тоже все хорошо. Спасибо, дорогая. Хочу сказать тебе кое-что. Нам пора собраться с женской компанией. Пора подтолкнуть мужчин и поговорить об организации свадьбы. Кто этим займется, если не мы? Как мило с вашей стороны. Конечно, можем все организовать. Не стоит ждать мужчин в таких вопросах. Вот именно. Время и так ограничено. Пора приступать к работе. Давай встретимся сегодня днем у нас. И не забудь пригласить своих мамочек. Договорились, дорогая? Хорошо, мама с прекрасными глазами. Передаю всем привет. До свидания, пока. У тебя отличная мама. Она словно третий глаз. Моя третья мать. Мне так повезло. Thank you.
Доброе утро, Дедем Ханым. Доброе утро, Муратбей. Доброе утро. Доброе утро, дорогая. Как твои дела? Как протекает беременность? Все хорошо, дорогая. Мы с ребенком отлично себя чувствуем. Тетя Хаят. Сколько можно разговаривать у входа? У нас много дел. Конечно, дорогой. Пойдем. Прошу, я после вас. Вас же двое. Прошу. Я не хочу вставать между вами. Становитесь рядом со своей невестой. Ты пойдешь к Тувал? Я выйду на втором этаже. Что случилось? Все хорошо? На мгновение стало дурно. Голова закружилась. Может, поедешь домой, если плохо себя чувствуешь? Нет, так иногда бывает из-за беременности. На всякий случай, придержи меня. Так я не упаду, если потеряю сознание. Мы на месте. Справишься сама дальше? Нет, лучше бы ты проводил меня. Мы ведь не хотим, чтобы с ребенком что-то случилось. Хорошо. Привет, Тувал. Остановитесь. Теперь все готово. Проходи. Привет, Мурат. Love's an unlamar.